Всем привет! Сегодня будем играть метель. Давайте, задали. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Ребята, у меня бывает реклама. Ходи, гуляй. Давайте, ребята. Так, ребята, давайте. Я не хочу. Блин. Тише, тише, не бойся. Я пришлю помочь тебе. Где он сейчас? Отлично. Я постараюсь вытащить Аккуратный тебя. капкан. Черт. Что за шум? Смотри, Мик, сейчас успею. На тройке прям. Успел. Что за шум сделал? Девчонка облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, ребята, давайте. Аккуратно капканик. Так. Так, ребята, давайте под стол. Здесь кто-то был? Видимо, показалось. Смотрите, ребята. Так, ребятки, давайте искать кого? Нет, всего нету. Вообще, такую иглу играл. Игла. Так, ребята. Так, ребят. Зайдем в зал. Так. Я знаю уже его. Так, ребята. Твою же. Похоже, теперь мне не выбраться. Ну, конечно, не выбраться. Конечно. Закрой дверь. Закрой все. Так. Вырубай. Смотри, прикол. Обогреватель был включен, я его выключу. И смотри, как при помощи этого. А чтобы включить, надо сделать вот это. Видите, ребятки? Прям все, надеюсь, вы видите. И вот Мишка. Здравствуйте. О, ребята. Ой. Светлана, пойдем на скамейку. Ребята, а где ключ? Нигде. В колонде. Что-то, мне нужен ключ, чтобы попасть вот туда. А это заперто на ключ. На ключ, видите? Вот, ребят, вот эта дверь, вот это заперто на ключ. И мы не знаем, где ключ. Ну, конечно, мы уже 1,5 часа здесь ходим, там всякое вот это ту-ту-ту. Ту-ту-ту, пакуту, ти-ту-ту, хи-хи-ку. Так, ребят, нам надо еще перевести часы. Что вы не переводите? Б-б-б-б-б. А как нам призвать еще маньяка? Я не понял. Куда я хочу? Хочу сюда. Так, ребята. Не обращайте внимания на такой звук. Не обращайте. Не обращайте. Не обращайте внимания. Ребятки, я хочу перезайти. Я хочу перезайти, чтобы найти ключ. А, да. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи. Так. Я говорю.
Тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Так, ребят, не обращайте внимания. Сейчас. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя. Нужно срочно передать спрятаться. Вдруг заклеила. Да я пробую. Ребят, смотрите, что будет, когда мы попадемся маньяку. Не обращайте, пожалуйста, внимание на это. Так, заново. Баба. Да. Да, кажется, ты меня бесишь, реклама. Ясно. Тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Где ты? Черт. Вот за шум! Чпиятик. Что за шум здесь был? Простите, я случайно обратилась на тебя. Да, за моей комнаты. Ой-ой-ой. Здравствуйте, я тут. Погоди-ка. Здесь кто-то был? Вроде все здесь. Ребята, только не обращайте внимания на это эхо. Это у меня Bluetooth подключен к колонке. Да. Ага, нету ключа. Блин, как же не везет. Как же не веселая, Юлы. Ну конечно, хочу. Не веселая. Ля-ля. Семейство. Ты что, сдурел? Чего? Ой-ой-ой-ой-ой. Тихо. Ребят, смотрите прикол. Я могу забрать от маньяка. Думаешь, я этого хотел? Смотрите, ребят. Ой! Девушка не спасли. Чё? А, спасли. Разрешен не обращать внимания на свет этому дому. Ой-ой. Это Что говорят. теперь? Да, я. Так, ребятки, как же мы забыли про наш любимый скулбой? Ой, как же мы забыли про малыша в желтом? Играем малыш в желтом. Давайте грузить малыш в желтом. Я успустил. Да, суй ты. Колбаса. А я знаю, это игру. Я знаю, я в это играл в детстве, когда мне было 4 года. Соседи, ребята, это. Мы живем на 6-м этаже с Михаилом, поэтому... Нет, мы не на 106. Да, мы на 26-м этаже. Нет, мы на первом. У На него... 26-м, на 26-м. Ладно. Кто знал, я случайно обманул, извините. Кто знал? Да. Извините. Кто знал?
Так, ну, Если 100 насадить. ну, только город мы не будем говорить. А вот квартиру мы скажем. 400... 5. Нет, 400... 6. Нет, подожди. 4. 400... Покой. 456. Все, я иду пью. Куюлюх. А люди... Давай, давай уже. А бабушка. Нет. Давайте я покажу вам вид из нашего окошка. Вот какой высокий. Вот. Давай. Ну да, высокий. Ну, если кто знал, у него тут лапса. Ну, Да нет, я ее сажал. у него тут лапса, только он неаккуратный. У него тут лапса, только он неаккуратный ел. Я знаю, что ты неаккуратный. Вот же лапса. И пил энергетик. Кстати, еще я знаю, что у него вилка утонула. Утонула в небе. Отстань, сосиска. Ты сейчас будешь жрать сосиску, понял? Опа, ребята! Все загрузилось, ребята, кто не знал. Вау, мы сейчас будем кайфовать. Малышек! Привет, малыш, иди попу. Так, ему надо... А ты знаешь, что в главе 2 там летающий памперс? Да. Прикол, конечно. Все, ребенок, Он все. покакал. Фу, ты что сам памперсы меняй? Его, знаешь, как мы будем его звать? Валера. Нет, давай его будем звать. О, он пропал, знаешь куда? Куда? А вот сюда. А, так я знаю. Это баг. Это... Так, уложить малыша, хорошо. Ой, Валерка, а что будет, если мы прям... А что будет, если мы вот... О! Ой, малыш. Прости, малыш. Так, ему надо еще книжку. Смотри, мы сейчас его бросим. Ой, надо ему Давай поставим ему кролика. Надо еще ему, знаешь что? Надо бы ему еще сказку почитать, чтобы он уснул. Знаешь? Да. Давай читать. Давай читай с книжки. Принц и кошка. Давай. Читай. Ребята, сейчас погодите, стоп видос. Так, ребятки, давайте садимся на креслико. Так, все. Давайте читать. Да. Начем. Across the shore, in distant lands, the dark stars. Это американский язык, ребят. Сейчас съем колбаску. Bed on his bed. Ты что? Found a secret Сосиска garden, вкусная. said the cat with much delight. Excited to see inside, explorers in the night. Пахнет колбасой. Through the golden garden gate. Look at the pretty trees. They walked Ребятки, и ждем неделю. Так, ребята. dancing water. Look. Look. But the prince didn't like the garden. Started Стой, давай проверим. Он там вообще спит. Да, конечно, спит, смотри. Вот надо посмотреть. А, так он еще Наш любимый малыш. нас. Так давай тихо ходи, чтоб его. Так, Давай теперь смотреть телевизор. давай. А, кстати, в главе 2 он будет смотреть телевизор. Он же... А как его не заметил? А как его заметил? Он... А, так я знаю, он будет
будет типа пиловцы. Ему просто мультик нравится. Мы засыпаем. Ой, что ты устал? Надо было поспать. Малыш проснулся, он плачет, надо быстрее поторопиться. Малыш плачет. Наш рубинка плачет. Малыш плачет, где мама? А ты знал, что... А дай я тебе прикол покажу. Подожди. Ты знаешь... А где малыш? Он на диване же! Погоди, давай глянь. А там? А ты знаешь, тут есть ключ. Знал? Котик. О, привет. Привет, Мирон. Его Мирон звать. Вообще-то я у колбаса звать. Ой-ой-ой, надо его уложить, бедненький малышок. Так он сам так сделал, сам сделает. А ты знаешь, если его положить куда-нибудь, а потом тапком по попке, знаешь, что будет? Покачаем. Будет пусть. Чё таешь? Он выкинул игрушку, он хочет другую. А, так он, давай котика, он миленький. На котика. Давай это. А бабуш. Иди высморкай, блин. А где? Блин. Смотрим телек. Это? Да. Я вижу тут какой-то ключ. А куда же кинуть кого? А, я знаю. Там мусорка. Да. Дамир! Я знаю! Оставь зубы. Я знаю, как все. Наш Михаил свалился. Да, из-за что это Юла помешал говну. Говно мне помешал. Только не реагируйте на эти слова, пожалуйста. Погано. Он случайно сказал. Да, случайно. Извините. Если что, А наш малыш... кто услышал, кто-то не повторяет. Как что? Так, ребят, смотрите, малыш смотрит телевизор, такой умненький. Малыш, иди спать. Ты еще... А ты знаешь, в чем прикол? В чем? Мы ехали типа на лифте, и смотри, выходим из квартиры. Идем к лифту, и смотри, что с ним. Он сломан. А я знаю, это прикол. Я понял, это он сломал. Потому что он не ребенок, а демон. Он демон. Знаешь, что это, почему он сломал? Знаешь, почему лифт поломан? Почему? Потому что когда ты приезжаешь в восьмиэтажник, а там разные цифры, даже 100 там всякое. Даже миллион. Бывает, да, я не знаю. Соседи, так... Смотри, прикол. Сейчас мы будем готовить. Смотри, берем яйцо, прикол, И смотрите, и кидаем на ковер нашего соседа Валеры. Все, быстрее. Валера, прости, но теперь ты живешь в говне. Валера, прости, но ты сдохнешь. Да, говне. А Валера, открой дверь. Это твой сосед 10-й квартиры. А типа это как говно. Да хватит уже со своим. Малышок. Малышок, иди спать. Ты еще не такой взрослый. Иди спать. Он прям, смотри, прям улыбается. Он думает, я все правильно делаю, все искать. Так, малыш. Чё канал не переключается? Вот. Уходи отсюда. Иди спать. А что будет, если его оставить вот здесь? Ну? И? Ну, оставить. Ой, он улыбается. Какой приятненький малыш.
когда его бросать, он мало маленький. То есть, вот он Вот теперь не милый. Фу. Кидаем его. А давай его бросим здесь. Давай. И закроем дверь. К лифту. Давай, все, идем к себе домой. Быстрее, пока он не зашел. Ты? А, У тебя сопли? ты говоришь. Юра, у тебя сопли или у тебя, Миша, сопли? Так, ребята. Ой, какой... О, ребята. Опенёнь. То есть помидор. Фу, выкидывай. Давай Стой. А ты знаешь, там есть мусор у этого игры, знаешь что? Мусорка-пылесос, знаешь как? Плавее его туда засунуть, там мусорка-пылесос. Где? Да стой! Да где ты памперсы всегда меняешь? Стоит не памперсы. Вот, не здесь. А, вот. Не, где ты помидор взял и уронил, говно. А давай его бросим в унитаз. Что? Живи там. Буль-буль. Ой! Где он? Что? Ему больно по попке, да. По попке. Да стой, давай его прям пылесоса. Да? Ты что? А давай микроволновку. Как готовить? Давай? А давай в готовку положим. Давай? Да подожди. Что? Да. Ай! Да все, хватит, говно какое-то. Ребят, не обращайте. Ай, не большой. А! Да как себе малыш засунуть? Да он что-то не хочет. Малыш, ты что, не ел? Давай, Да. в туалет. В туалет. Говорю, в туалет. О. Все. И смываю. Уи, смотри, сейчас полетит. Уи. Спать. А давай его зажарим. Давай, я по этой говорил. А давай заморозим потом. Положим огуречек на обувь. Все, закрываем духовку. Ой, нет, туда. Вот. Сюда. Все. И огурчик на обувь. На маникюрчик. На. Он говорит, надо. Держи тебе огурчик, чтоб поел. Смотри, сейчас полетит дозы. Смотри. Уи! Прикольно, да? А где он? Я не понял. А, вон. Ты что, ты его сдавил? Он теперь похож на какашку. Пупсика. Пупсик, спи. А, так ему молочко надо дать. Это что было? Я не знаю. Где молоко? Караганде, блин. Где? Ты видел это? Ну, видел. У меня бывает всегда такое в игре. А у меня тоже. Ты что, схавал? Походу он схавал. Все, спи. Вот пылесос, знаешь, что? Давай туда его. Уи! Че, знаю? Уи! Он улыбается. Смотри, уи! Давай еще раз так. Давай еще раз. Она заперла игра. Она с игра заперла, смотри. Заперта. Ой, нас все забанили. Что делать? Сейчас, ничего. Искать бутылку. Чтобы сбить это, пахнет говно. Если что... О, вот бутылка. Где? А, вот. Надо было бы соску дать. А ты знаешь, в этой игре есть соска. Я не Где? понял. А где?
А ты знаешь, в этом ящике есть все молоко, которые запрещены детям. И он, кстати, пьет их. Так их надо открыть. Я не знаю, как открыть. Так. Фу, ты что, обоссался? Все, сам памперсы меняй фруктами. Ау, фу-фу-фу. Сам меняй. А в главе 2 памперс летающий. Да, я знаю. Ты что, иди сюда. Он живой, а не летающий, говно. Да нет. Он живой. Куда ты, говно? А вот сюда он улетел. Так я должен заметить, он же в кухню прямо пошел. Памперс, ты чё? Стой. Нет. Вот и ребенок. Вот и ребенок. Так, я не понял. Где этот Палпис? Палпис, чё? Где? Ты чё, это мои очки были. Можно мне уже? Ну, подожди. Ой, он. Палпис. А ты знаешь, тут есть ключ. Нет. Нет. Какой там? Пупсик, ты где? Он надённый? Нет. Так вот. Где? Пупсик там. Памперс? Нет, пупсик, а не памперс. А где памперс? Я не знаю, он походу пупсик. Вот. Все, давай сбивать. Ой. А что маме скажем-то? Что маме скажем за это? Вон он. Памперс, это мои памперсы. Он туда улетает, туда. Памперс, стой. Прикинь, он сейчас очки оденет. Смотри. Он очки одел. Стой. Где этот говнюк? Где? Он ушел. Где он? Он ушел, походу, туда. Сюда? Я видел. Он, походу, там наверху. Я видел. Где? Вот тут, давай. Тут есть ключ. Говно. Где? Да, я тебе покажу. Подожди. Вот, не запись. Так, подожди. Где-то тут должен быть ключ. Да, я помогу найти. Стой, я знаю, вот в этой клеточке. Смотри, стой, подожди. Мне надо открыть. Теперь вот. И смотри. Прикол. Понимаемся. Подожди. Давай сюда сходим. Вот, смотри, давай туда. Туда я попробую. Вот, это... Ты что, не знал, что в этой игре есть секретный подвал? Ты что, не знал? Нет. Вот нажми. Вот здесь? Нет. То мы еще это... только я буду Roblox снимать. Если что, ребята, подписывайтесь на мой канал. Да. Потому что если что, на мой тоже. Потому что на моем я должен... Нас заперли. Да снова? А что тут делать-то, говно? Нет. Ты чё? Ты знаешь, как обратно? Нажми. Вот, нажми. Забрался. Ты чё? Видишь, какой я умный? Я это уже давно знаю. Памперс где-то переновать. Походу, эта игра нас обманет. Юла, где тут такая идея? Да, я уже по Roblox поиграю. Подожди. Поиграю, посмотрим видео. Так, ребятки, ищем памперс.
А он сюда. Привет, Памперс. Пампи! Все. Ой, Моя мама пришла. да, твоя. Так, ребята. Памперс, ребят. Привет, Миш. Так, ребятки, давайте. Давайте. Так, ребятки, давайте берем. Оп. Так, все. Давай нос. Ребята, если что, это не слышали. Ой, привет. Если что, он оскользнулся здесь. Он пупсик. Он маленький А у тебя пупсик. что, колонки подключена? Да. Он просто решил спуститься и в итоге покатился. Ну, вещи твои, слышишь, их забрать домой. Абу-бу-бу. Абу-бабу. Миш, бери стульчик, что ты стоишь? Садись. Так, все. Сынуш, давай, если что, пожалуйста. Малыш выкинул книжку. Малыш выкинул книжку, потому что он хочет игрушку. Да нет, давай заказаску. Короче, А давай все игрушки ему. давай. Баласика на дюди. Малыш, Малыш не хочет. Так что ему игрушек. Он что хочет. это слутенка? А, так он хочет своего. Вот. Вот, держи. Это что? Когда что мы ему, что ему дать? А, так он спать не хочет. Стой. Он спать не хочет. Хочет. А, почему? А какое задание? А ты смотри. Так ложись. Нам нужен кролик. Да, кролик. Улыбнулся. Берем утеночка. И на, держи. Не худи. На, Не- держи и не толстей. Не толстей. Ну да. А за что, ребята, и видос будет не такой длинный. Сначала Юра, потом я, а видео будет продолжаться. Да. Сначала он, потом И я. котика давай обязательно. Посмотри, сколько у него игрушек. Да, мы ему как будто купили. Что? 3 игрушки у него. Раз, два, три. Дай мне телефон, я поиграю в Roblox и поснимаю видео. А, Now corridors. Что, спишь? А, так... Он что, взрослый, чтобы храпеть? Проснись, говно. Если что, не обращайте на Юлину улыбку. Кто знал? Потому что у Юлы нет расстояния. Кто-то пришел. Да, кто-то пришел, открой. Это же тот стал. Это же тот стал, который я мечтал. Никого? Кто это? Да это соседи передали. Ты чё, это соседи передали. Может, с 11 квартиры? Да я не знаю, там только ключ зеленый нужен. Тук-тук-тук. Там зеленый ключ нужен. Ты чё? Там никого нет, это потайная комната. Нам нужен Это ключ. квартира, блин. Ты что, видишь, там зеленый звонок? Ну не звонок, а ключ. Видишь? Надо зеленый Да это ключ. письмо, блин. Говно это нет. Да это Ой, письмо. ладно. Когда пойдешь в эту игру, я тебе скажу. Так, ребят, Кстати, ты знал, я посылала, я когда было 4 года, я посылала эту карту. Я открыл второй уровень. Ты знал? И там он был очень легкий, но там надо было ребенка догнать. Я вообще почти не справился. смотрим. Я смог с первого. Смотри, кого мы с вами, камерамена. Ребята, всем привет, теперь я А ты сможешь пройти 3 главу? Она ужасная. Конечно, смогу, я не такой нуб. Ну, конечно. Я я- такой, я А ты поясню. знаешь, с какой я игры про? Какой? Какой? По стендову я нуб.
А по Роблоксу? А по Роблоксе я Чичел, получается, ты. и Скулбой я читер. А? Точно. Погнали. Погнали. А можно я попробую? Да что? Ладно, давай, давай. Ничего я. Так. Он телек смотрит. По-любому. Челик. Нет. Ну это что такое? Да это я поищу. Идем наверх за маусом. Ты что плачешь? Подожди. Откроем. Давай научки. Постой, давай книжку ему почитаем. Книжка еще не. Надо уйти и посмотреть телек. Да, все, закроем. Закройся, все, идем. А потом я в Roblox поиграю. То есть сейчас. Ребята, это будет следующий видос на моем канале. Ага, и Поэтому смотрите продолжение. Ага, прямо сейчас. Это будет, ребята, третья часть про игру. Смотри, да стойте, смотрите это. Вот смотрите, вот это звонок через 5 уровней. Ой, через 5 минут. Так, где малыш? Так точно, телек, по-моему, смотри. Да куда ты направляешься? Я. Телек не надо посмотреть. Вот так. Он не садится. Ладно, давай я в Roblox так буду. Подожди, дай. Надо Он хочет есть игру. Ладно, давай я. Потому что я умею. Бери в холодильнике сыр и хлеб и 2 Да хлеба. подожди, надо его сначала кое-куда привезти. Зачем? Ну, я там дома. Кое-что. Я не понял. Это надо сначала приготовить. Сначала приготовить. Какой я кто? Сначала приготовить надо. Бери сыр в холодильнике. Так, я знаю. Так, сыр. Ложи в тарелку. Тарелку. А теперь бери 2 хлеба. Хлеб. Здесь хлеб. Стой. Да стой, надо в тост стал. Давай. Хлеб ставим. Подожди. Надо все взять в холодильник после. Так, сыр. И еще там. Давай лук. Не, давай сначала огурчик еще. Так, и лук еще. Стой, колбасу и помидор. Их так. Давай Ложим. Помидор. Да сейчас колбасы, помидор. Надо еще и грибы вообще-то. Ну да. Так, ничего не забыли. Точно. Грибы. А давай 2 гриба. Да стой, нет. Все, и хлеб. Готово. Идем. Ой, плохо что-то. Ой, блин, холодильник. Я знаю. Надо соску ему дать. Я обкакал в комнате. Что я баче сказал? Ой. Где я? Ты что, убит? Соска? Что, соска? А куда идти? Кто знал? Вот соска. Это бутылка. Бутылка, то есть соска. Так. А как выйти? Да я знаю как. Ты что не знаешь? Это вимбит холодильник. Ты что? Так, тут тупик. Идем сюда. Я этот уровень уже весь день прохожу. Вот соска. Идем на выход. Так тут тупик. А знаешь, тупик. как выйти из выхода? Знаю. Дорогу знаешь? Знаю. Стоп. Просто я... Подожди. Получается... я знаю. Сюда.
Тут бутылка пива. Бутылка пива. Бутылка пива. Ну не говори про это, мой батя смотрит этот канал. Ладно. Да это не жопка, это куриные. Ноги. Да это попа. Ты чё? Так, это... А, не туда. Подожди, путь. Нет. Чё, забыл? Да не, я не забыл. Сам забыл. Вот! А ты, думаешь, забыл. Я издевалась. Это 9-я квартира у нас здесь. Так, где тут нас? Мы вышли здесь, а типа 9-я квартира это туннель. Ну да. Так, вот наши. Так, суску пока что. Эть. Где суска? Что, малый? Ты что, начал без суску? Успокойся. Тебя. Что с ним? Он обосрал. Он накакался. А, точно. Куда идти надо? А, все, забыл. Сюда идем, сюда. Эть. Пауписы? Пожалуйста, не надо. Ой. Это даже... Это чё? Ой. Я же говорила, Ой, не надо, пожалуйста. Ой, куда ты? Ой. А, так это надо его поймать. Прикинь. Эть. Ой. Где он? Не знаю. Я же тебе говорила, это ужасная глава. Жопа еще. Стой! Где? Стой! Что за малыш у этой женщины? Я вижу, я же говорил, что это игла только для взрослых. Ну, я знаю. Ты мне этого не говорил. Я это говорю. А, где он? Ребята, это самое длинное видео на моем канале. Это самое страшное, кто не знал. Ой, я Ну вот, да блин, я почти... Как мы перейдем? Ладно, вот так. А как мы перейдем? А, вот так ты здесь. Малый, стой! Мы тебя успокоим. Давай уйдем отсюда нафиг. Запил это говно. Где это говно? Вот, говновозом, вот он. Ай! А что ты слепой? Да я не слепой. Да блин. Стой! Стой! Давай шелоба. А что? Да я не могу поим. Да я попробую. Да сейчас. Поймал? Нет. Стой! Ладно, давай уже ты. А лобок сейчас. И не отпускать, пока ты не подойдешь. Знаете, есть два. Понял? Можно так-то. Но это невозможно. Давай попробуй ты. Попробуй ты. Может, тут такой, так? Давай прям. Давай. Беги. И нажимай на ту. Я почти. Да понимаю. Ну, давай. Где он? Да где этот пупсик? Ай!
хочу пойти, я хочу пойти. А, вон он, это кокс. Если кто знал, вот он. Это малыш, это наш. И... Давай. Давай уже с этой неизвестно. Давай. Да я сам знаю. А как выйти? Ребятки, ну если вам понравился этот видос, ставьте лайки. И всем пока! Всем пока!